А венгры у меня оружие в машине искали. Ну, то еще было два года назад. Я, получается, это тоже интересный момент был. Это там 23-й год, по-моему, был. Мы из Одессы до Ужгорода домчались. И Дурень решил за день все преодолеть. То есть рано утром из Одессы выехали в Ужгород. Вечером приехали, там часов 10 еще было. И тогда же как, я есть хочется, и я первым делом в гостиницу спрашиваю, а у вас комендантская година, кулы начинается. А ну яка комендантська година. Я говорю, подождіть, у вас Ужгороді немає комендантської години. Немає, ніколи не було. І тоді я понял, що Ужград немножко... Ну, другой вайб у них там. Приходимо в ресторан половина вечора, а у нас тоді в Одесі по-моему до 9 все работало. А вони в полдесятого только все начинают, столи ломяться, все сидять, бухають. Ну у него там дело. А в Венгрию, когда я на следующий день заезжал, там із Ужгорода, то... Венгры, так, оружие везешь? Другое оружие. Ну, там автоматы, пистолеты, гранаты есть. Ну, на английском, понятно. Спрашивают, я говорю, по ней нету. Тоже всю машину, там то даже жену ехал, всю машину переполошили, все достали, все вещи, во все сумки позалазили, тоже деньги искали. Там какая-то наличка была, пересчитали все, ага, чтобы не превышало. Потом там, ну, тоже карты не снимали, но в бардачок заглянули, везде заглянули. Все перепроверили. Ну, тоже были недовольны, что не нашли ни автоматов, ни пистолетов, ни, ни гранат, ничего не нашли. Но в Венгрии тоже такое ну, неприятное было ощущение, когда пересекаешь с ними границу. Я уже в следующие разы выезжал сюда через Польшу. Один раз я через Венгрию выезжал. А потом возвращался, я уже не помню, через какую границу. Короче, через Венгрию тоже лишний раз лучше не ездить. А в Ужгороде классно вообще. -то. <laughs> Такой вайп. Ну, там, по-моему, никогда никаких прилетов не было. Я, конечно, могу ошибаться, но вроде в Ужгороде все там тихо, спокойно. Такое они там себе за... За Карпатами сидят. Я не говорю, что им плохо. Им хорошо как раз. Вот там нормально, может, когда-нибудь аэропорт построят. Там были идеи в Ужгороде аэропорт построить или достроить. Там есть какой-то что Хотя Карпаты от ракет не защитят. Ну, в общем, автобусные билеты в Европу. В Европу на сайте Рубикон.